И всем привет! Вы на канале Ксюша Плей. Сегодня я вам покажу тутор по собаке. В конце видео скажу по какой, потому что я не могу вам ее показать. Она у меня порвалась. Да, ребят, порвалась. Поэтому я решила записать это видео. Давайте начинать. Сначала нам нужно сделать низ собаки. Мы рисуем вот такие две полоски. Желательно поровней. Вот такие лапы делаем, но желательно поровней. Давайте дальше продолжим. Ребят, если что, не обращайте на телевизор, просто моя сестра сидит, мультик смотрит. Да? Вот, смотри. Она просто у меня мультик смотрит. А в той комнате я не могу. Это комната просто основная моей сестре. Она там, занята там. Занимается. И я не могу там снимать. Поэтому ходится тут. Ладно, такие свои лапки. И вот тут продолговатенькое. Вот такое. И набираем вот это. Вот так вот. Желательно это рисовать по-разному. Просто я не могу. Дальше, это я сейчас нарисую. Сейчас, где? Сейчас. Ребят, знаете, что мы делаем? Мы, рисуем такой квадратик. Вот такой квадратик. Нет, ребят, забыла. Это мы стираем. Это нам не нужно. Вот, ребят, мы делаем лапки. Мы делаем лапки вот так. Вот так. Делаем лапки. И голову подсобачиваем. Я хочу сделать хаски. Вы можете сделать бесслоухий шотландец. Это можно еще делать кошек. Бесслоухий шотландец можно сделать. Хаски, овчарку можете сделать. Бульдога. Но бульдога это сложно рисовать. Сейчас я к вам вернусь. Вот я нарисовала. То, что так неровно, просто мне неудобно рисовать. Вот тут можно нарисовать вот тут еще вот такие маленькие. Это просто так. Дальше мы рисуем мордочку. Мы рисуем вот сначала такую ручку. Можно еще сделать язычок отдельно. И мордочку мы делаем отдельно. Вот тут такой ротик нарисуем. Такой радостный, можно. Мы рисуем такую штучку. Тут такую штучку. И вот такой язычок. И это сейчас я к вам вернусь. Вот, мы рисуем глазки, значит, и вот такую мордочку. Тут мы рисуем носик такой, и вот тут рисуем. Да, дальше нам нужно это все раскрасить. Вернусь, когда раскрашу. Нужно раскрасить теми цветами, какая порода вашей собачки, может, и кошки. Вот так, ребята, у меня получилось. Да, я очень просто спешила. Так я делаю собачку очень красиво. Нужно на ножки раскрасить лапки и, лицо с головой. Ой, мне показалось, что у меня рука разрисована. Ладно, давайте дальше. Нужно это все вырезать. И мордочку тоже. Простите, мне можно. Вот так вот, просто колобок на лапах. Извините, просто я очень спешила, мне еще нужно в сестру ехать, потому что она
нам, ну, сейчас, ребят, мы должны вот тут вот клеить, ну, клеем и прилепить к этому. Короче, должно быть вот так и должно поворачивать. Потом мордочку приклеить, я вам покажу. Сейчас приклею. Ребят, не знаю, что это типа капра. Просто у меня лапы слишком короткие были. Ну, вот слишком длинные. Я их отрезала. Что это, ребята? Я в следующий раз я вам покажу все мои коллекции. Я их сделаю. Ну, нормальные я их покажу. Нормальные сделаю. Игрушки еще для них покажу, как делаются. Косточку самую классную. Сейчас мы будем мордашку. Мы должны вот так вот приклеить мордашку вот на место этого ротика. Так, и не до конца, чтобы она вот так, ну, открывалась, короче. Вот так. Сейчас покажу, как это. Ребят, смотрите, как, конечно, получше стало выглядеть. Но слабо. Ладно, ребят, такая собачка получилась. У вас, наверное, должно было лучше получиться, вы же мои любименькие подписчики. А я просто человек. Ладно, всем пока. Вы были на канале Ксюша Плей. Пока!